Студия Романа Пестерева представляет. В Якутске завершился республиканский специализированный конкурс «Моя профессия IT», который был организован для вовлечения молодого поколения в сферу информационных технологий, а также развития IT-отрасли в республике. На конкурс «Моя профессия IT» поступило 134 заявки от школьников, студентов и молодых специалистов. Молодые кадры – основа современного мирового IT-рынка. Главная цель конкурса – развитие и популяризация IT у старшеклассников, студентов, молодежи, налаживание деловых контактов между предприятиями, производящих IT-продукцию и предоставляющих IT-услуги. Проекты абсолютно разные, с разных отраслей. Есть проекты в области огранки алмазов, есть проекты социальные. И это доказывает, что IT-технологии, они уже внедрились в нашу жизнь, и они во всех сферах. И за IT-технологиями сейчас будущее. К организации процесса был привлечен эксперт Александр Дауркин, специально приглашенный гость из Москвы, который выступил модератором мероприятия, обеспечивал бесперебойную работу хакатона, придав дружеский и работоспособный настрой форуму разработчиков. Это многоцелевое мероприятие, и основная цель – это развитие движения IT-специалистов, и не только. Хакатоны помогают им познакомиться, попробовать что-то новое и реализовать какие-то задумки во время хакатона, хотя тут всего 2 дня дается, да, на активную работу, но люди часто успевают сделать то, что они не успели бы сделать там за месяц или за 2. На хакатоне им интересно, и вот за счет того, что они там между собой там сотрудничают, они могут сделать что-то новое и интересное. По результатам заочного этапа республиканского конкурса «Моя профессия IT» 22 и 23 апреля было организовано командное соревнование «Хакатон-2017» – марафон по разработке интернет-проектов. Участники состязались в 3 категориях – юниор, А и Б, заочно и очно. Ребята в течение 2 дней занимались разработкой прототипов полезных сервисов и приложений. Всего сформировано 10 команд, которые состояли из 3 человек. Это менеджер, программист и дизайнер. Также у каждой команды был свой курирующий ментор. Первый день участники были распределены по командам, последующие 2 дня участники занимались разработкой проектов и прототипов полезных сервисов и приложений. Меня нынешний уровень наших школьников просто поразил. Это настолько высокий уровень, что сейчас эти школьники могут свободно конкурировать со студентами. Ребята сделали проекты. Один проект – это 3D-музей, делали игры, делали мобильные приложения. Задача каждой команды – это создать идею и сделать из нее жизнеспособный проект, разработать прототипы сервисов и приложений, которые должны принести практическую пользу. Атмосфера командного соревнования «Хакатон» наполнена креативом, желанием людей создавать с нуля интересные и полезные вещи, стать частью развивающегося общества. Пришел на «Хакатон», потому что это мое хобби. В свободное время занимаюсь дизайном. И решил, так сказать, проверить свои силы на пригодность, в общем, на то, чтобы сравнить свои силы с другими участниками. Эти 2 дня пролетели плодотворно, ночами не спали. И результатом работы, я считаю, мы очень все получилось хорошо, мы все довольны. Наш проект называется «Кустук». Это детское приложение. В планах его расширить, сделать комплекс детских приложений, обучающих якутским языком детей. Среди жюри были приглашенные гости из других городов России, представители фонда Сколково, и вот как они комментируют данное мероприятие. Я, в принципе, имею некое отношение к организации хакатонов во Владивостоке. Мне есть с чем сравнивать. Есть в сравнении как те стороны, над которыми организаторам, конечно, следует поработать. Есть те стороны позитивные, которые, наверное, мы сделаем у себя также во Владивостоке. Очень понравилось большое количество команд, большое количество заинтересованных участников. Разновозрастная аудитория тоже говорит о том, что хакатон расширяется, приобретает известность. Это не может не радовать. Это я говорю как программист по образованию. Как представитель дальносрочного представительства фонда Сколково, я хочу сказать, что очень много интересных идей, очень много интересных проектов. Я надеюсь, что через год-два мы их увидим у себя в резидентах как технопарка Якутия, так и фонда Сколково. Организаторами «Моя профессия IT» выступили Министерство связи и информационных технологий, Министерство образования и науки, Технопарк Якутия, венчурная компания Якутия, молодежное правительство, Ассоциация развития IT-отрасли, СВ
ВФУ имени Максима Кировича Амосова, АГИИК, Республиканский центр развития дополнительного образования и детского движения, Малая академия наук, Якутский колледж связи и энергетики. В этом году основную организационную часть на себя взяло Министерство связи и информационных технологий, что является правильным для развития самой отрасли информационных технологий. То есть мы, как общественники молодежного правительства, были инициаторами и уже, получается, передали этот конкурс старшему нашему министерству для дальнейшего развития. Хакатон, который прошел в этом году, мне кажется, прошел на таком более профессиональном уровне. И те проекты, которые нам представили ребята, они гораздо, на мой взгляд, интереснее, более коммерческие. Мне кажется, у них есть будущее у этих проектов. В этом году наш институт математики и информатики второй раз выступил как один из соорганизаторов республиканского конкурса «Моя профессия IT». Конечно, наши кафедры, кафедра особенно теории и методики обучения информатики во главе с заведующей кафедрой Натальей Васильевной Николаевой провели очень большую работу по организации олимпиад, можно сказать, приняли участие и в том, чтобы студенты наши приняли участие в хакатоне. В принципе, знаю общие принципы, подходы, мне много рассказывали, но реально, чтобы я был на таком конкурсе, это был первый раз, тем более я вообще IT-хакатон детский тоже первый раз организовывал. Мне все было интересно, диковинку, и было очень интересно, что настолько уровень подготовки у детей очень сильный. Были очень много школ повышенного уровня, это говорит об интересе детей к IT-отрасли и о качестве подготовки детей по информационным технологиям вообще в наших городских школах и даже в республике. Мы уже не первый год проводим такие форумы, и в прошлом году, и в этом году. И на самом деле мы считаем, что это очень хорошая площадка для наших айтишников, молодых ребят, которые, во-первых, хотят помериться силами, во-вторых, показать себя. Ну и в-третьих, они имеют очень хорошую возможность поступить в лучшие вузы страны. Вообще наши айтишники, ребята, это люди амбициозные, они хотят перевернуть мир сегодня и сейчас, и потому для них общение друг с другом, такого соревновательный характер, конкуренция между ними, наверное, им будет и помогать в будущем. Потому что IT – это конкурентная среда, там всегда побеждает сильнейший. Торжественное закрытие республиканского конкурса «Моя профессия IT» состоялось 29 апреля в корпусе факультетов естественных наук Северо-Восточного федерального университета. Первые места заняли среди юниоров Павел Старостин и Сафрон Варламов, среди категории А – Семен Микумянов и среди категории Б – команда Нетив. Очень рад, конечно. Хорошие призы. Я очень обрадовался, когда получил этот конструктор. У нас проект называется King of Sales, и он превращает получение скидок в магазинах в некую подобие игры, и пройдя которую вы получаете скидку в магазине. Победители были награждены дипломами и ценными призами. Главным призом конкурса было целевое обучение в Санкт-Петербургском национальном исследовательском университете информационных технологий, механики и оптики по программам бакалавриата и магистратуры.